2015 года, День России. Вышел из дома, чтобы прогуляться в ближайшем лесу. Там я как-то видел дорожку, которая ведет в сосны. Наверняка там приятный запах. Я хочу туда сходить. Так, вижу первый раз здесь ходящего бомжа. Он, ну не бомжа, но такого товарища, который... Да, первый раз тут. Люди отдыхают, пикники. Погода хорошая, не холодно, не жарко. В общем, буду снимать урывками. Все. Мостик такой. Завалили. Там, значит, дома, там люди идут, чтобы отдыхать. Тут дорога есть вдоль леса, пойду по ней. Цивильная лавочка такая. Сижу. Какой-то и металл, и пластик все вместе. Посижу и пойду. Вот такая тут дорожка. Пахнет, как она, кусты бузина, что ли, называется. А тут у нас ива или верба. Что это такое? Вот такие висюльки. Верба, наверное. Вот свернул с дорожки. Тут уже лес. Пахнет. И шишки, и елки. Все вместе. Сосны. Но временами сосны. Дорожка внутри идет, а там пошире. Природа. Прохладно. Хорошо, что одел свитерочек. Ну вот так. Как-то так. Как у нас в посадке. Чем-то еще на дед Сашин изюм похоже. Там дубы такие большие, большие. Тут тоже дерево большое какое-то. Птички поют. Какая-то иду, и камера трясется. В дорогих камерах есть стабилизация изображения, там не трясется. Вот тут вот так вот. Шишки валяются. Но елками сильно не пахнет. Отдыхают люди. Выпивают. Как на даче. Когда в магазин идешь, вот шишки и эти иголки. Вот. Тут есть и елки вон там. И тут какая-то пихта, что ли, или елка, такие лапы свисают. Вон тут уже слышится запах елок. Хорошо, слушайте, неплохо. Вот такое вот перекрестие. И хочешь туда, хочешь сюда. Так.
Тропинка, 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 тропинка. И солнышко. Солнышко засветило. Фотоаппарата нету. Красиво. Хотя лучше, наверное, фотографировать памятью, да? Всегда вспомнить можно. Такой мосточек. Лес. Лес. Крапива. Пахнет каким-то деревом. Там чудеса, там, да. Надо же, номер пня. Прикол, наверное. Тут тоже. Это, наверное, дерево, которое вырубили. Переезжать или не переезжать? Вот в чем вопрос. Да, на велике тут вообще раздолье. Куда хочешь, туда и едь. Вот если захочется прогулку по лесу, включайте и смотрите. Так, это первая бумажка, которую я видел. Не бумажка, а какая-то пластиковая штука. Убирают за собой, небось. Ну, есть, встречаются, конечно, но не так, чтобы навалом свалки. То есть поаккуратнее. Тут что у нас? Сейчас посмотрим. Тут у нас родник. Вода течет. Там стаканчики. Но я попробую, конечно, только не со стаканчика. Так, что это нам напоминает? Это нам напоминает родник на Дурной Балке. Родник на Дурной Балке. Когда мы переходили через мост, поигравший в футбол, и пили там воду. Вот что это мне напоминает. Попробуем, что тут за вода. Вода как вода, не канализация. На пенечке можно посидеть. Ой, отдохнуть. Так. Продолжаем гулять. Шишечки. Шишечки. Шишечки.
шишулечки. Так, навален типа мосток. Так, дорога выходит на свет. Скорее всего, вот это и есть там сосны, которых много, которые я видел издалека. Ой. Ну, там город. Так пахнет вот это вот белое. Это что такое? Это кашка. Точно, это кашка. Такая вся. Много ее тут. Запах приятный. Вот такая кашка. Колышется. И большие, получается, сосны или елки. Или то, или другое. Подойдем поближе, посмотрим. Вот тут зона отдыха. Никого нету. Так, это у нас... Что за дерево такое? Липа. Только листочки маленькие. Потом у нас какая-то своеобразная сосна. Или елка. Как сосна, только иголки маленькие. Место отдыха трудящихся. Бумажек нету. Бутылок нету. Костер бывший есть. Товарищи, отдыхая, не сорите. Берите пример с товарищей, которые отдыхали здесь. Так. Что-то навело в памяти Воронцовский дворец, Лубкинский парк. Ну, не совсем, конечно, но вот так. Ну, комарики, по-моему. Что-то такое было. Наверное, надо быть готовым взобраться на дерево, если собака какая-нибудь побежит. Что-то в голове такое.
Ну все, тропинки нету. Надо возвращаться обратно или тут параллельно дорога вот в 10 метрах. Ну, в чаще тоже интересно. И вот такой вот лес соседствует с вот жилым районом Орехово-Борисово. Вот такие вот растения. Это что? Мама, это что? Что это такое? Что? Кашка. Красиво просто. Когда смотришь, снимаешь. Красота такая. А на фотке вроде бы дерево и дерево. Как-то объема нету. Продолжаем снимать природу. Иголочки маленькие. Торчат вверх. Не елка. Иголки маленькие, не сосна. Но лапы не такие, как у елки. Значит, сосна. Мне не нравятся. Хорошие, красивые. Вон там береза. Береза. Что-то желтенькое с кашкой. Вы шумите, шумите надо мною березы. Вот так в луче солнца колышется береза. Красота Божья. Лепота. Так интересно, когда снизу, как будто идешь, когда смотришь. Там люди отдыхают, гуляют. О, повеяло сосной. Что-то елочное. Во, еще елки ровные. Ровные. Сосны, вернее. Во, вот тут елки пахнут. Оно все усеяно вот ими. Сосны. А вон белочка. Видите? Грызет что-то. Ох и белочка. Сейчас попробую сфотографировать. Тут белка рылась. Думаю, что она тут искала? Орешки как бы. Вроде ничего особо нету. Что-то ж нашла. Тут проходили прохожие. Они ее испугали. А меня она особо не боялась. Потому что я по-тихому подошел.
много таких опилок. Видно, спиливали что-то, но больших бревен нету. Специально что ли раскидали, чтобы было настил такой. Так вот. Хотя вон там пень, по-моему, тоже с номером. Вниз с номерами. Так, да, какой-то номер. 13-14. Следующий пень без номера. О. А еще один с номером. Там дальше тоже с номерами. Не буду я ходить за ним. Тут пень, наверное, сильно старый, чтобы на нем номер ставить. Смешанный лес, короче. Полянка. Там огорожено. Дальше какая-то территория. Что-то там антенны какие-то и все такое. Тут сосны. Тут больше уже на Щурова похоже. Какие шишки. Тут болотце. Не болотце. Вода какая-то. Ну вот да, вода. Собачка, хорошо, что маленькая. Ладно, дальше не пойду.
Лес. Хорошо в лесу. Тихо, пахнет. Лесом. Ну, постоянно тут находиться без работы, без дела какого-либо, это тоже дело надоест. Надо все в меру и работать, и отдыхать. Хорошо, когда есть работа и место, где можно отдохнуть. В частности, так как здесь. Птица лесная, голубица на пне сидит. Ну, наверное, не видно. О, елками пахнет. Ну, не так, как насыщенно, как в Щурово. Ну, потому что их здесь смешанный лес. Я одел очки, чтобы все видеть. Доносился запах шашлыка. И тут был найден источник запаха. Вот такой вот мангал. Это я шучу, не источник, откуда-то пахнет шашлыком. Но вот нехорошие люди оставили тут бумажки в виде газеток. Может, для будущих поколений, чтобы они смогли распалить костер. Может быть и так. Тут березовая кора. А вот он источник. Береза. Старая. Большая. Это крапива.